Не любить власть нашу, безусловно. Много вопросов, однако что-то делается. Но мы должны помнить о том, что 20 лет нас грабили и нам брехали. 20 лет у нас забрали при, при Кравчуке, забрали, приватизировали или прихватизировали заводы, фабрики и люди стали беднее от этого. Приющенко, вы помните, до чего дошло, что Тимошенко запретила своим, своей постановой критиковать деятельность Кабинета Министра Средств и Массовой Информации. Это же было. Было. было! Это, вы помните, до сих пор нет ответа на вопрос, а куда делись деньги от приватизации Криворожстали? И много еще вопросов. Вы помните, как все это было? Надо помнить и не допускать. Ветераны афганской войны склоняют головы над мужеством тех людей, которые стоят на Майдане, которые в мороз стоят за свою правду. Они имеют на это право. Однако мы должны понимать то, что от той правды и до брехни один шаг. И кто их использует, мы не знаем. Поэтому... Я считаю, и ветераны афганской войны, что подход, который сейчас на Майдане, без каких-то конструктивов, никаких предложений конкретных нет, знаете, по принципу, до основания, а затем. А что дальше? Мы ж помним, когда помаранчевая революция пришла, помаранчевая власть, они ж убрали всех специалистов державной влады, всех. Поэтому мы считаем, что... Прежде всего у власти должны быть профессионалы, и тем более сегодня в области у нас сформирована блестящая профессиональная команда под руководством Александра Васильевича Удовиченко. И если есть вопросы к ней, она всегда открыта. Но мы, полтавская семья, должны не допускать того, чтобы война пришла к нам в Украину.